Спальня ховалась, а потом то в это у ванну забегла и там сидела. Первый прилет очень сильный, такой сильный, что я выскочила из этого, думаю, что ж такое, ничего не пойму. Ничего. Потом вроде бы э, затихло. Ну, минуты две-три. А потом опять начали. Сейчас я спал, и такое что страшное началось. Я только успел прикрыться одеялом. Бо, потом я покажу, где я сплю, то есть, и оно все рухнуло. Не, ну, э, тут же есть э, штаб Честно, ребята. Его только